Этот тротуар можно смело назвать полосой препятствий, начиная вот с этого стационарного светофорного столба. Буквально в 2 шагах от него находится вот еще один, а в нескольких метрах находится еще и указатель на бордюр. Правда, непонятно, почему все эти столбы, указатели находятся посреди этого тротуара. Для того, чтобы не обходить все эти столбы, дети зачастую выходят на дорогу, а в дождливую погоду, чтобы не пачкаться в грязи и лужах, вообще идут прямо по трассе. Вот и спикер парламента тоже в недоумении, как прораб, проводивший здесь работы, не устранил все эти неудобства. Зелимхан Невлоев прошелся по окрестностям школы, пообщался с директором и завхозом. Сделав замечание, отметил, что хотя бы деревья здесь можно было бы и самим обрезать. Вышли бы, просто посмотрели бы, да, как дети идут. Но там нужно было делать обрезку деревьев, вытащить ненужные железобетонные такие маленькие столбы, чуть-чуть подсыпать песком, разровнять место, где люди ходят, но этого не было сделано. Дальше делегация направилась к первой сельской школе. Здесь картина в принципе та же. Ограждение установили, но не предусмотрели, что при этом нужно было оставить место для обочины и парковки. То же самое. Так, смотри, он имел тут плацун хуже. Жага хабит. Да, это директор. Он только харби, ха. Председатель регионального законодательного собрания считает, что к вопросу безопасности нужно подходить со всей ответственностью, ведь речь идет о детях. Здесь присутствовали и руководители района и местной администрации. Как отметил глава Назрановского района Исрапил Латыров, все замечания взяты на карандаш, и в течение 10 дней все будет устранено. Так как погодные условия не позволяли укладывать асфальт, проводить работы по строительству тротуаров, поэтому эти все замечания были выявлены и даны соответствующие поручения. Сегодня здесь присутствует руководитель Автодора. В ближайшее время все выявленные недостатки будут приведены в порядок. Подобные проверки, как отметил Зелимхан Невлоев, планируется провести и в других населенных пунктах республики. Индира Манкиева, Рамзан Зурабов. Новости 24.